Дорогие друзья, как вы лечитесь от простуды, гриппа, кашля, от простудных заболеваний? Сегодня вы можете использовать наш чудо-аппарат. Это квантовая лампа, энергия солнца без ультрафиолетового вреда. Просто посидев перед ним от 10 минут, исцеляется, лечится грипп, кашель. Это очень экономно, это очень безопасно и это очень полезно. Пожалуйста, приглашаем посетить под квантовой лампой и познакомиться с бизнесом Vigor Technology.